Вы меня приглашаете? Сидайте, Я не слышу ответа. Вы меня приглашаете? Что это не Сидайте. А? Сидайте, Вы меня приглашаете или нет? Вы меня не понимаете? Вы, меня... Вы можете ответить на вопрос? Вы меня приглашаете? Так, значит, и всех других оси, которые присутствуют в зале, предупреждаю, что додержание порядка и ответственность за неповагу до суду. Понятно? Тобто ви на будь-які висловлювання не маєте права, ви маєте право тільки бути присутніми на судовому засіданні, оскільки воно відкрите. Ви завіть ви хто? Ви? Ви хто ви такі, щоб дати від вас того, хто особисто голову із хто, хто? Я журналіст. учасник справи? Я особисто, особистий теж живий. Я можу впевнитися, хто ви не Я можу впевнитися. Головуючи у справі суддя, я. А ви хто? Ви я кажете, на журналіст, як я можу в цьому пересвідчитись? А як я можу посвідчити, що ви я... Ви знаходитесь у залі судового засідання в Шевченковському рай суді. суддя, яка тут перебуває, це суддя Бойко. Ваше, будь ласка, прізвище і документи, які підтверджують, що ви журналісти. Я живий чоловік, який представляє юридичну особу але Валерію Величевич, чим підтверджується ваше повноваження? Ви кореспондент. Сідайте, будь ласка. Сідайте, связь. Ви не приглашаєте з собранням всіх прав і свобод. Проходьте, будь ласка. Я не слышу ответу. Власне, я це, не слышу я... ответа. Запрошення... За... Вы меня приглашаете. Да, я вас... Вы меня приглашаете с сохранением я всех прав и свобод. С сохранением всех прав и свобод. Звісно. Зеляйте, будь ласка, попередження про задержання порядку. Інформація, та то я почув все оголошується тільки до в судовому засіданні поза межами для всіх поза межами судового засідання, в тому числі до його початку, нічого не приймається і суддя ні з ким не спілкується. Все оголошується тільки після відкриття судового я засідання я судовому засіданні. До начала я масудове засідання права носіїв інформації, которая є. Живой мужчина с собственным именем Сергей. Воля изъявления. Аз есень, изначальный свет, искра прародителя первого предка Вселенной. Световая сущность, частица сознания прародителя первого предка, дитя великой вспышки. Аз есень, дитя прародителя первого предка, живой дух, живая душа, воплощенный в живом мужчине, собственным именем Сергей. Сын Виктора из рода Андреевских, рожденный это природным естественным способом. Женщина с именем Ольга, дочерью мужчины с именем Николай, священном семейном союзе с мужчиной э, с именем Виктор, сыном мужчины с именем Владимир, внуком мужчины с именем Владимир, правнуком мужчины с именем Иларион. Аз есть макартонный представитель земель Руси, потомок одного из древнейших славянских родов и славного города Николая на землях Руси. Согласие с безусловной, нерушимой волей прародителя первого предка, в соответствии со священной изыгливой волей, величайшего дара, вольной воли, дарованной мне, прародителем первого предка, волей изъявляю, аз есть носитель власти и суверенитета. Аз обладаю естественными неотъемлемыми правами. Эти права включают в себя возможность вольного передвижения по дорогам и землям без лицензии или регистрации, разрешения или чего-либо одобрения. Аз проявляю волю из мира Яви, пребывая в здравом уме и твердой памяти, наделенный разумом, волей земля, между мной и, и первых предков вселенных нет посредников. Аз провожу божественную волю в жизнь, воплощаю божественный план на планете Земля Мидгарда, согласно кону мироздания, распоряжает всем имуществом своего гражданина и человека. Аз является творцом этого мира. Мой род уходит корнями в глубину веков. По праву рождения и по крови Аз является полноправным хозяином и распоряжаясь на свое усмотрение всеми ресурсами и недрами земли, где я родился, по праву на светлую землю своих предков. Аз есть сын своего рода, рожденный на исконных землях великих предков, наделенный духом предков, волей, правовым титулом «Живой мужчина». Аз есть «Живой мужчина» собственным именем Сергей. Нахожусь здесь, согласно воле прародителя трех предков, управляю делами персоны, Ильевский Сергей Викторович на украинской мове Андреевский Сергей Викторович. Вы выгодополучатель субъекта права человека. Буду фиксировать действия так называемого судьи в отношении высшего упомянутого физического лица. Аз воплощенный на земле для создания мира, процветания, добра, света, совести, радости, любви, справедливости, благодарности, воплощения божественного плана, великого замысла прародителя первопредка Вселенной. Аз есть хозяин своей жизни, своего сознания, подсознания, своего физического тела, эфирного, астрального, ментального, казуального, будхического, атмического, а также других тел. Аз-Есмь есть носитель и хранитель высшего, неотъемлемого, естественного, божественного права. Аз-Есмь есть живой мужчина, собственным именем Сергея, расторгая в одностороннем порядке все ранее заключенные сделки, контракты, договора, оферты, все копии и подкопии, в том числе в электронном виде, которые были проведены путем обмана и манипуляции в мороке во всех мирностях и пространствах, под пространствах инкарнации, в тонких мирах, неосознаваемых мною, в прошлом, настоящем и будущем. Аз есть живой мужчина с собственным именем Сергей, запрещаю обработку персональных данных физического лица, которым я управляю. Андреевский Сергей Викторович. Аз есть живой мужчина с собственным именем Сергей, запрещаю все фикции и презумпции борьбы людей. Аз все это сейчас расторгаю и полностью аннигилирую и аннулирую. Все данные виной ранее согласия на страдания, горе, страхи, бедность, обеты безбрачия, голода и иные прочие беды, военные действия обнуляю, отменяю, отменяю, отменяю. При попытке подавить мою волю, дух, душу и совесть, все причастные будут держать ответ перед прародителем первопредком Аз могу выбирать любое место на планете Земля для создания экологичных заповедных зон, экопоселений, общин, родовых поместьй и подобных структур – Аз осознаю себя частью великого бесконечного сознания прародителя первого предка Вселенной и вхожу в диалог со своими вели... великими предками из моего рода. Действую по своей доброй воле, как вольный живой дух, частица разума прародителя первого предка, силой своей вольной воли отменяю и запрещаю использование на планете Земля, паразитирующее техногенное, электромагнитное, технологическое, климатическое, психическое наркотическое, биологическое оружие против живых мужчин и живых женщин, мальчиков, живых мальчиков и живых девочек. Каждый, кто посягает на мою волю, будет напрямую отвечать перед прородителем, перед предком Вселенной, перед тем, кто был всегда. Аз здесь живой мужчина, собственным именем Сергей, силой своей вольной воли, отменяю и запрещаю создание новой Хазарии, нового Иерусалима и тому подобного на исконных землях Руси всем, а всем, кто нарушит мою волю, будет напрямую отвечать перед правительным первопредком Вселенной, отправиться на его суд. Свое волеизъявление оглашаю во всех мерностях и пространствах, во всех мирах, по всей планете Земля и записываю его в вечности. Моя энергия возвращается ко мне, все свое возвращаю себе. Слово мое твердо, моя на то воля. Да будет так, да будет так, да будет так. Право трактования, толкования, определения, настоящее волеизъявление, самоопределение Остается за автором, составителем, за живым мужчиной собственным именем Сергей. Настоящее воля составлено составлена на четырех листах. Все права, включая авторские, защищены. С предубеждением, с уважением, честью мире. Нет. Три вопроса для так называемого суда. Имеет ли право так называемый суд судить живого мужчину? Второе. Обладает ли так называемый суд безлимитной материальной ответственностью? Третье. Готов ли так называемый судья подтвердить это перед международным трибуналом? Ставлю в известность так называемого судью, что он несет личную ответственность за все свои действия в процессе. До начала заседания я хочу, чтобы вы предоставили ваши документы, которые устанавливают вашу личность, кем вы являетесь. Присяга, доверенность на осуществление деятельности, свидетельство о том, что вы являетесь законным представителем юридического лица приватного права, удостоверение судьи номер мантии, все правоустанавливающие документы. У меня есть данные о том, что вы являетесь самозанятым юридическим лицом -8 -8 -5 -5 -8 в фирме приватного права с кодом 02885586 под названием Шевченковский районный суд города Черновцы. Также довожу до вашего сведения, что хочу говорить на русском языке согласно норм международного права, которые это предусматривает. Все. У mm -hmm. вас вот это значит суд вам повідомляет, что питания суду не задаются. Стосовно документов, так как суд не забовязанный, и вам надавать, скидки в этом суд с удивлением, чем исполнять на и справа слухается профессийным судом, с правой суде войка про секретаре Степанчук. С правами своей, своими его признали как я зрозуміла с вашим. Вы к кому обращаетесь? Вам. Кому к Вам. Каждый раз, когда вы обращаетесь к живому мужчине, тогда говорите, живой мужчина с собственным именем Сергея. Ко мне обращаться только так и никак иначе. В голову в судовом заседании нет судья. Вы не, вы, не вы не предоставили, предоставили свои что вы не предоставили я не я То есть, с вашего выступления я говорю, вы что со своими правами договоренства, вы обязаны. Правильно? Я правильно? знаю свои права. Знаю. Вы кому обращаетесь? Вообще? Добре. Скажите, пожалуйста, 15 сентября вас выпуняла председатель, и на транспортном засобе? вы к кому обращаетесь? вы не хочете сказать, вы к кому обращаетесь? Я уже сказал, можете сказать, обращается живой мужчина собственным именем Сергей. Так, не и процесс установленный законодательным законодательством Украины и судья действует лишь в соответствии с требованием этого законодательства. С Законодавство этим законодательством установлены процесуальные действия и Згідно з якими суд задає вам питання, а ви повинні на них відповідати. Будь ласка, Я не вас випадку. зупиняли працівники. Не відповідаєте не не в матеріалах справи наявний протокол про адміністративне правопорушення, згідно з яким ви були зупинені під час керування транспортним засобом в місті Чернівці по проспекту Незалежності з явними ознаками наркотичного сп'яніння неприродною більстю обличчя сницю, чи не реагують на світла тренітіння пальців. Неправда від проходження. Якщо будете порушувати порядок, то можете бути видалені з за залу судового засідання. Зрозуміло? То, бачу, ви, Вам Я зрозуміло вигляді. ще одне зауваження, і ви будете видати. Від проходження огляду на стан спільнення, встановленому законом, порядку відмовились на місці зупинки. Що з цього приводу можете повідомити суздання? Кому обращаєтеся? До Андрієвського Сергія Це про мене. Тобто ви нічого відмовляєтесь. Андреевский Будь Сергей Викторович це фізична особа. Я живой мужчина, собственным іменем Сергія. Управляю ділами фізичної особи Будь Андреевский Сергій Вікторович. Будь що повідомляти з приводу цих обставин, ви відмовляєтесь, так? Ви вот до кому обращаєтесь? Тому суто оголошує матеріали справи. Матеріали справи є направлення, згідно з яким Андрієвський Сергій Вікторович має Такі ознаки сп'яніння, Неприродня облідість обліччя, звіниться вчини, які не реагують на світло, тремтіння пальців рук і диск із зафіксованими обставинами, які суд досліджує наразі шляхом його вкори. более <светание> и Получили два по документа вчера. Да, получили. Вы ознакомлены с их содержанием? Конечно. Почему бы не использовать эту функцию? которые в зале, не имеют права высловлюваться без дословной на Понятно? Я вам это понятно? Если вы нарушаете порядок, суд вас может выделить из вами. question should